Я хочу проповедовать сегодня на тему. Для больших побед нужны больших жертв. Для больших побед нужны большие жертвы. Большие жертвы порождают больших победы. Великие жертвы порождают великие победы. Многие из нас в последнее время я начинаю слышать, что многие люди в церкви жалуются на то, что жизнь стала тяжело. Что не за что платить за квартиру, не за что платить за тарифы, не за что платить за кредиты и так далее. Многие из нас теряли свои инвестиции и другие вещи. Но, слава Богу, что есть Слово Божие в такое время, как это. И проблемы, трудности, они имеют свое место также. Они имеют свое место. Бытие, 22 глава, мы все с вами знаем эту историю. Бытие, 22 глава, это история Авраама, 7 стиха по 12 стихи. Если микрофон есть у кого-то, дайте, что вы будете мне считать. 7 по 12 стихи написано: «И начал Исаак говорит Аврааму, отцу своему, и сказал: Отец мой. Он отвечал: Вот я, сын мой. Он сказал: Вот огонь и дрова, где же агнец для всесожжения». Может быть, многие из нас как раз находятся в этом состоянии, что Господь, вот твое обетование, вот церковь, вот служение тебе, но где обеспечение, где то, что ты обещал, где благословение, где деньги на кредиты, где деньги на квартиры, где работа, где то, где другое. Но видите, Бог уже начинает отвечать на эти молитвы. Если сегодня кто сюда пришел и напишет свое заявление, может быть, таким образом Бог уже начинает делать чудеса. То есть мы еще не знаем, как это все закончится. То есть Бог пойдет навстречу. Мы не знаем, каким образом, но вот мы начинаем, если мы будем верить и держаться, это предложение от мэра, я даже сам не ожидал. Да? Я просто думал, что он будет просто приветствовать нас и все. Но он подарил песни, во-первых, теперь еще приглашает на работу. То есть Бог будет от неожиданных источников, Бог будет обеспечивать те, которые на него надеются. Короче, потому что Исаак был ребенком, он не знал, у него не было такой веры, как у отца. Он возмущается и переживает. Младенцы, веры, это те, которые переживают и задают Богу вопрос, когда неприятности. Вот это как раз знак незрелости. Это значит, что мы еще не доросли. Когда, вы знаете, наверное, со всеми это происходит. Когда какие-то неприятности, что мы говорим? Господи, почему я? Да? Почему я? Почему я? Почему я? Почему со мной это происходит? Вы знаете, такие вопросы, это вопросы младенца. Вот как мы видим здесь. Не Авраам задает такие вопросы, а Исаак. Это вопрос младенца. Это человек, который не понимает, что Бог в контроле. Но старец, как Авраам, он знает глубже. Он знает, что если Господь позволил и допустил, и загнал в эту ситуацию, он знает, что Господь не подведет. Хотя у Авраама больше информации, чем у Исаака. У Авраама была информация, что надо зарезать этого ребенка, о том, что надо этого ребенка принести в жертву. И ребенок сам это не знает. Но Авраам, зная о том, что угроза потери жизни есть, все-таки против надежды. То есть тогда, когда нет вообще перспективы верить, он все равно верил. Он верит, что Господь все равно сделает чудо. Братья и сестры, это то, что Бог спрашивает у нас сегодня. Это трудные времена выставляют нам время и возможность либо упрекать Бога, либо стоять и верить.
Мы имеем два выбора с вами. Либо мы будем упрекать всех подряд, упрекать президента, упрекать мэра, упрекать экономику, упрекать страну, упрекать пастора, упрекать церковь. Либо мы будем говорить: Господь, что бы это ни было, я буду верить Тебе. И 8 стих Авраам сказал: Бог усмотрит, Бог усмотрит, Бог усмотрит, Бог усмотрит себе агнца. Что тебе нужно? Во что вы нуждаетесь, Бог усмотрит. В этом данном случае понадобилось агнца. Он говорит: Бог усмотрит себе агнца. Но вам, может быть, не агнец нужно. Но, может быть, вам нужны финансы на квартире. Бог устроит. Может быть, вам нужно здоровье. Господь усмотрит. Может быть, вам нужно лечение ребенка. Усмотрит Бог. Господь усмотрит. Господь усмотрит. Бог — это тот Бог, который усматривает и находит пути там, где никто не надеется найти пути. Может быть, вы думаете, каким чем это все закончится для нас. Но, может быть, работать на это. Господь усмотрит. Господь усмотрит. Может быть, вы переживаете, что будет с пастором. Если, не дай Бог, эти все МВД угрозит и так далее. Господь усмотрит. Усмотрит. Видите, когда эти проблемы пришли тоже на нас, именно Алина Степановна, может быть, кто-то из вас не знает. Вы знаете, что на Новый год это все политическое. Оно было уготовлено давно. И это дело даже не в Лусенко. Кто-то разговаривал с Лусенко, и Лусенко говорит, что я не могу ничего делать. Мне приказано. Представляете? Он говорит, что я исполнитель. Он говорит, мне приказано, чтобы топить Санде и потом Черновецкого. И к этому все идет сейчас. И когда они планировали, чтобы я был в тюрьме Новому году. Именно и тогда не было никого рядом. Все мэр уехал, все уехали. Но оттуда вмешался Алина Степановна. Нашли адвоката. Я даже не хочу вам сказать, какую сумму денег. И они говорили: пастор, вам не надо ничего платить. Мы за все будем платить. Поэтому, когда мы сейчас просим, когда сейчас нас спросят, что давайте будем стоять, это не за мэра стоят. Они имеют средства достаточно, чтобы себя защитить. Это за всех нас. Потому что это в одном упряжке, это все. То есть, я не хочу подробно говорить, потому что записываю уже все. То есть, вам должно быть это ясно, даже без моих слов. То есть, это все в одном упряжке. И у кого есть ухо, то есть тот слышит. То есть это просто борьба идет за власть. Люди понимают, что если они не будут контролировать, они думают, что мы ответственны и мы виноваты за то, что Черновецкий. Они думают, что мы сила такая. И если нас не остановить, что мы будем продолжать погоду делать в этой стране. Но мы, это же не мы. Кто из вас знает, что это Господь Бог все делает? Они знают, что если они не смогут контролировать, чтобы за ними, тогда надо разрушить. Потому что надо контролировать Киев. Но вы знаете, что будет? Всякое колено преклонится. И всякие уста исповедуют, что Иисус Христос Господь. Уже были такие истории. 10 лет, 15 или 12 лет тому назад. Когда кто-то сказал, что через мой труп, так и случилось. Через его труп. И Авраам сказал: Бог усмотрит. Бог усмотрит. Как это лучше сказать? Усмотрит или усмотрит? Усмотрит. Усмотрит. Бог усмотрит. Все, дорогие мои друзья, слушайте меня. Все, в чем вы нуждаетесь сегодня, Бог усмотрит. Поверьте Ему. Возьмите это слово, 2 слова всего лишь. Бог усмотрит. Усмотрит. Бог усмотрит. 2 слова только. Возьмите это слово для себя. И напишите себе где-то большими буквами. И скажите: Господь, против чего, чтобы не пошел против меня, ты устроит. Усмотришь. Чтобы не сказали мне, какие бы диагнозы не поставили. Господь, я знаю одно. Только одно я знаю. Ты, мой Бог, усмотришь. Ты усмотрел это дело для Авраама, ты для меня усмотришь.
Ты усмотрел этого для Исаака. Мое слушание не будет исключением. Господь, ты для меня усмотришь тоже выход и ответ. Ты усмотришь, Господь. Ты усмотришь, Господь. Господь усмотрит. Поэтому для вашего обстоятельства, для всех случаев жизни, через которые мы с вами сейчас сталкиваемся, Господь усмотрит. И шли далее оба места. 9 стих. И пришли на место, о котором сказал ему Бог. И устроил там Авраам жертвенник, разложил дрова, и связав сына своего Исаака, положил его на жертвенник, поверх дрова. Слушайте, для больших чудес нужны больших жертв. Большие жертвы порождают большие чудеса. Авраам понимал это и был готов идти на эту жертву. Вы представьте себе, что он был готов потерять, что он был готов жертвовать единственного сына. А мы с вами, особенно если вы здесь родители, что дороже, чем ребенка, что дороже, чем жизнь дитя своего, тем более, если это единственный. Что может быть дороже, чем жизнь ребенка? Ничего. Ни работа, ни деньги, ничего. Вот и это единственный ребенок. Он был готов и даже и это пожертвовать. Братья и сестры, если мы хотим большие судьбы, мы должны быть готовы идти на большие жертвы. То, как Алина Спановна сказала сегодня, что для них самое проще делать, это брать билеты, уже банк продан, слава Богу, брать билеты и в один конец. А многие же украинские миллионеры так и живут сейчас. Многие уже здесь, нет уже здесь, потому что не за что тут оставаться. Это проще всего так сделать. Так? Но, когда они решили оставаться, жертвовать, пройти через... Ой, это человек, вы знаете, кем наш мэр был? Он же был банкиром. Он создал один из самых крупных банков в этой стране. Зачем ему здесь мучиться, что обвинения всякие это... Потому что отель лучшей жизни простых людей. Но зачем идти на эти жертвы вообще? Зачем этой семье вообще терпеть эти все жертвы? А потому что они понимают, что большая слава не придет без большой жертвы. О том, что вообще, чтобы достичь чего-то в жизни, надо быть готов претерпеть много страданий и разные жертвы. Готовность пожертвовать, готовность терять, готовность ставить себя на жертвенники. Она рождает большие судьбы. Когда у нас были эти обыск, вы слышали за обыск, да, который у нас был здесь, и до сих пор все наши компьютеры у них. Мы не можем работать в офисе, 18 компьютеров. Когда я рассказывал об этом Алине Спановна, она говорила, что мы всю жизнь, представляете себе, вот у вас один раз это обыск, и я знал, что это такой кошмар. Это такое головное боль. Она говорит, а мы, я даже не помню, говорит, сколько таких обысков мы уже пережили. Представьте себе. Я говорю, Боже мой, это я один раз пережил, это я уже говорю, отелос вообще бросил все, отмахал рукой в эту Украину и все. Она говорит, а мы всю жизнь проходили вот такие обыски. Представляете себе? Не случайно стали такими. Не будет большой судьбы без готовности идти на большие жертвы. Не будет большого возвышения в жизни, не будет какой-то готовность идти на риски, на жертвы, на страдания. Она открывает и поднимает человека на другой пьедестал. Будьте готовы, настраивайтесь, что... Вообще-то я вам скажу, что в Библии знак Божьего присутствия и Божьего благословения это не когда все тихо и хорошо. В Библии и в библейских временах тем больше проблем помазанник проходит, тем больше это доказывает, тем больше подтверждение, что он как раз Богом помазан. То есть тем больше проблем показывает, человек проходит, тем больше подтверждение, что он человек Божий.
Но сейчас, вы знаете, как мы уже это все перевернули сверх ногами. Теперь мы думаем, если у кого-то проблема, значит, где-то, наверное, отошел, значит, наверное, где-то Бог его оставил. Наоборот, все апостолы, даже наш Господь Иисус, все, тем больше судьба, тем больше возвращение, тем больше побед, тем больше они страдали, мучились, платили великую цену. И за счет этого они стали тем, кем они стали. Вот, Авраам, почему мы об Аврааме говорим до сих пор? Почему мы восхваляем Авраама до сих пор? Потому что он был готов идти на такую жертву, на которой никто на земле тогда не мог идти. И готовность дожить до 90 лет, не имея надежды на ребенка, и ждать Божье обетование 25 лет. Ему было обещано этого ребенка 75 лет. Только в 95, по-моему, да? Или 90 он родился, да? Или сколько? 100 ему было, когда родился. 100 ему было, когда родился. То есть он 25 лет ждал этого ребенка. То есть кто мог такое терпение иметь? Вот это и сделало ему большое имя. В Библии написано Филиппийцам 2 глава, 8-9 стих, что Иисус пошел на крест, да, на смерть, крестное, позорище, на жертву, которая, самая позорная. Но поэтому 9 стих написано, потому что он был готов, будучи праведником, идти на такую жертву, внести на себе груз всего мира, но грех всего мира, добровольно, не потому что он виноват, а потому что он шел на жертву добровольно. Посему Бог возвысил его и дал ему имя, которое выше всякого имени. Почему? Он был готов идти на жертву, добровольную жертву за людей, которые никто другой не мог идти. И благодаря этой жертве его, Бог возвысил его и дал ему имя. То есть, что вы готовы жертвовать в жизни? Или вы не готовы жертвовать? Вы такой, который любите только по-легкому, слегка, спрыгнуть. Халяву, по халяву. Как-то, как мы говорим? На шару, класс, на шару. И вы такой, который любите на шару все пройти. Допустим, вы помните, когда-то нас выгоняли отсюда, из манежа, да? Туда пришел трактор или кто там. Эскаватор, чтобы отсюда это самое. И мы решили выйти. Помните? Мы решили выйти и, против это самое беззакония. И вышли. Вы знаете, что тогда происходило? Люди шли в церковь, им написали заявление. И уходили из церкви. Говорили, что написано, всякая власть от Бога. Идти на демонстрации против власти не от Бога. Я говорю, слушайте, а что написано в Деяниях апостолов? Что кому нам слушаться, кому нам повиноваться? Человекам, которые запрещают нам делать волю Божью на земле, или Богу, который создал этого человека самого? Я говорю, Деяния апостолов, их запретили, арестовали, заключили в тюрьму и говорили, что не проповедуйте Божье. Ангелы Божьи приходили, открыли тюрьму и говорили, идите наоборот, станьте туда и проповедуйте. То есть, я говорю, какие Библии вы считаете? Это и есть настоящая демонстрация. Иисус Христос, Иисуса постоянно запрещали. А он наоборот идти еще дальше проповедовал. Он говорит, идите на площадь. Там, где вас арестовали, там, где вам сказали, что не проповедуйте Божье именем этого человека. Именно туда идите и станьте и проповедуйте там громко на весь народ. То есть, мы должны знать, какую власть, прежде всего власть Бога. И когда, что люди сделали? Взяли и писали мне заявление, мы уходим в церковь. И из-за страха, дух страха, это страшный дух. Люди ушли из церкви. Они говорят, потому что у нас бизнесы, вас разгонят, танки придут, и вас раздавят, и все. Это Sunday рискует, он ведет людей на опасность и так далее. Это же, представляете, это еще прикушно было. А тогда было страшно. Они тогда, все это самое делали.
Вы знаете, мы это сделали благодаря тому, что мы тогда вышли. И я помню, пастор София тогда умоляла нас, и она говорила, нельзя идти против власти, я знаю, как эта система работает, они все вас уничтожат. И она такой дух страха. Если бы не Алина Спармана, тогда мы бы не вышли. Они нагнали на нас такой дух страха. Вот дьявол так делает. Теперь мы уже здесь 5-й год после этого случая. Мы на месте. Их уже нет, а мы здесь. Потому что не хочется, плотью не хочется. Вы знаете, что халява, или как вы говорили, халяву, да? На шара. Вы знаете, что шара хочет? Шару хочет, чтобы кто-то пошел на демонстрацию. А когда все решится, а как там? Ага, мы приходим на служение. Тогда было 3000 всего лишь. Первый раз, когда мы вышли, вышло только 3000 человек. Но когда мы уже получили подпись, второй раз уже 20 000 человек вышло, потому что нет риска. Если вы хотите жить такой жизнью без рисков, это называется нулевую жизнь. Это жизнь, которая ничего не решает. Это жизнь, которая не оставляет отпечатки в истории времени. Это жизнь, которая, серая жизнь. Это массовая такая жизнь, которая ничего не стоит. Никто не помнит, никто не ценит. И не ценится перед Богом такая жизнь. Но жизнь, которая ценится, это жизнь, которая по вере. Это жизнь, которая говорит, если я погибну, я пойду. Это жизнь, которая говорит, может быть, для этого и ради этого Господь поставит тебя на троне. Может быть, для такого времени, для этого, как это, Господь позволил тебе стать членом этой церкви в это время. Может быть, ради такого времени Бог тебе дал честь, достоинство царское. Может быть, ради этого времени, чтобы ты мог стоять и стать за правду. Но когда дух страха, когда дух смятения, люди говорят, а мне-то зачем, а мне надо. Люди не вспоминают все хорошее. Помните, когда эти все ситуации на нас, в интернете все начали меня поливать, тогда нашлись тех людей, те, кого я себе вложил, те, кого я понял, именно тогда, когда нужно было больше всего, сейчас поддержать, они говорят, извините меня. Они забыли то, что было сказано в эфире. Может быть, ради этого, может быть, для такого времени, как это, Бог позволит тебе быть рядом как раз. И когда, почему Алина поплачет, она не узнает нашу церковь, потому что мы раньше всегда были такие, мы всегда выходили. Но в последнее время, потому что не было проблем, мы расслабились. Но слава Богу за проблему, потому что проблема побуждает нас идти и за что-то жить. Вы знаете, жить как серая масса, да? Ни за что, просто ни во что не верить, ни за что бороться. Это легче всего. То есть ты живешь своей жизнью, существует, ты нам не мешаешь, мы тебе не мешаем. Это жизнь нулевой называется жизнь. Но жизнь, которая всегда борется за что-то, которая всегда пролагает дорогу, вот жизнь, которая история вспоминает, будет помнить. И это то, что было, это жизнь веры. Это то, почему мы сейчас празднуем Авраама. Он шел на риск. Он шел на риск. На риск чего? Что-то персональное. Это не просто общее, имя церкви или какое-то абстрактное. Сцена. Это ближе некуда. Это опаснее некуда. Но все равно шел. Потому что верил Богу. Вера всегда имеет с собой риск. Вера это всегда какой-то доля риска. Вера это всегда какое-то, действие, которое требует от тебя жертвы. Но тем больше ты готов идти на такие жертвы, тем больше слава ждет. И какая эта слава проявилась? Как вы знаете, то, что он сказал, Господь смотрит, так и произошло. Когда он пошел туда, он уже был готов жертвовать этого сына, и Бог увидел сердце.
раз ты был готов жертвовать собой, раз ты готов не жалеть себя, не жалеть, не прятаться и делать, ты был готов жертвовать собой, ставить себя на алтарь, ты увидишь чудо Божие. Ты увидишь чудо Божие. В это время, в которое мы живем, Бог начинает требовать из нас веры. И те, которые увидят чудо Божие, это именно те, которые не будут жалеть себя. Это именно те, которые будут готовы делать какой-то лишний шаг веры, дерзновения, лишний шаг, где-то, может быть, даже и риска. Лишний шаг какой-то, какой-то необычный какой-то. Лишний какой-то шаг, движение вперед. То есть именно они и будут видеть славу Божию. Большая жертва рождает большую победу и большую судьбу. Все судьбы, которые вы видите, великие люди, это люди, которые были готовы идти на большие жертвы. Евреям 11 глава, 24 по 27 стихи. С 24 по 20. Сначала давайте, наверное, сначала Евреям 11, 35, 30, нет, все равно 11 давай. 24 по 27 сначала. Верою Моисей, придя в возраст, отказался называться сыном дочери фараоновой. И лучше захотел страдать с народом Божиим, нежели иметь временное греховное наслаждение. И поношение Христово почел большим для себя богатством, нежели египетское сокровище, ибо он взирал на воздаяние. Он взирал на воздаяние, да. 27 стих. Верою оставил он Египет, не убоявшись гнева царского, ибо он, как бы видя невидимого, был тверд. Потрясающе. Посмотрите на Моисея, да? На это место Писания. Он отказался называться сыном дочери фараона верою. Почему нужна была вера? А потому что риск. Что со мной будет? Я сейчас расту сыном царя. Так, я принц, я наследник. Даже если я не стану наследником, я принц. Все, привилегия, безопасность, защита. Принц, почет. Я принц расту, принцом расту. Но теперь идти и сам заявить открыто, что я отказываюсь быть принцем, что я не принц, и что я не сын дочери царя, я вообще из притесняемого народа. Я из еврейского народа, те, которые были в то время как слуги, как рабы. Я не принц, я хочу стать рабом. И открыл, это какой? Это вера надо была. Какая? Верою он это сделал. Почему верою? А потому что он же знает по логике, логически, что отказаться от наследия, от царя, это привлечет с собой такие неприятности, такие боли. Это значит, мало того, что он даже уже никем не будет, это же прогневается царь, что даже если ты знаешь, что ты еврей, ты все равно не сын. Ты же позорил дочери, ты же позорил трону, ты меня позорил. Это гнев царского, на него он вызывает на себе. Это значит уже все, он не жалеет, можно сказать. Он ставит на себя крест. Это логически. Но по вере, он где-то надеялся и увидел Бога, что, Господи, да, мои действия сегодняшние,
они меня крест, на меня крест ставят. Но я знаю, что ты есть ход, ты невидимый Бог. Но я вижу тебя по вере. И я знаю, что ты что-то придумаешь. Ты какой-то выход найдешь. Я хочу верить в невидимого Бога. Я хочу надеяться на то, что какой-то твой выход будет. Так же сегодня с нами, друзья. Делайте действия. Не бойтесь риска. Не бойтесь жертвы. А это страшная жертва. Значит, его выгонят с престола. Ну, не с престола, с этого дворца. Значит, он уже не будет спать при вечной кровати, мягкости. Он уже не будет знать завтра, где ночевать. Может быть, завтра он уже будет бродить по улице. Это жертва. Он был готов идти на такую жертву. Страх. Он победил его. Братья и сестры, на нас сейчас идет вызов. Нам сейчас надо вставать, победить страх. Это не только политический. Значит, свой каждодневный страх, позадневный страх, делать правильный шаг, делать правильные выводы, правильные решения, принимать правильные решения. Это страх, это парализует нас. Вот, верою Моисей смог закрыть глаза на все опасности. Верою он смог закрыть глаза на все риски. И верою сказал, есть же Бог на свете. Если он есть Бог на свете, если он держит все в своих руках, если он все контролирует, он меня как-нибудь избавит. И вы знаете, так и произошло. Вера, это нужна вера, чтобы отказаться от удобства. Нужна вера, чтобы отказаться от комфорта. Нужна вера, чтобы рисковать свое удобное место. Это нужна вера великого Бога, чтобы самостоятельно идти на такие жертвы. Так, 25 стих, и он лучше захотел страдать с народом Божьим, нежели иметь временное греховное наслаждение. Вот то, что нас ослепляет постоянно. Временное греховное наслаждение. Комфорт. Временный греховный комфорт. Временный греховный. Временный греховный комфорт. Временное греховное наслаждение. Временное греховное. Но что мы давали? Какой менталитет у нас? Лучше сейчас? Ну, зачем мне небо? Зачем мне Царство Небесное? Когда мне будет хорошо? Мне сейчас хорошо, мне лучше сейчас жить. Мне нужно сейчас жить. И беда наша в том, что если не получается по-нашему сейчас, мы не хотим смотреть с глазами веры на завтра. Мы не хотим видеть глазами веры, что лучше что-то грядет. А вот это время, которое мы с вами сейчас попали, именно это как раз Бог требует от нас. Он требует от нас, чтобы временное, чтобы мы отказывались от временного наслаждения. Чтобы мы отказывались от греховного наслаждения. Почему эти все люди пострадали, которые в инвестиции вкладывали деньги, на проценты жили и теперь жалуются? Потому что это все равно временное наслаждение. Это дает, я сейчас получаю, все значит хорошо, все хорошо. Но отказаться от наслаждения, отказаться от комфортного места, плоти не хочешь, я вам скажу. А именно это от нас сейчас требует Бог. Приходит такое время в жизни каждого человека, когда надо будет отказываться от всего временного и от всякой плотских наслаждений, и от всяких греховных наслаждений и комфорта. Братья и сестры, лучше самим скрежать зубы. Так? Сажать зубы и говорить, сам лучше откажу. Лучше вот так самому отказаться, взять инициативу в свою руку, чем подождать, пока ситуация заставит. Потому что когда обстоятельства уже заставляют, тогда у тебя уже нет выбора.
Когда ты сам принимаешь решение, у тебя ход выбор есть, ты сам принял решение. Но когда уже обстоятельства составляют, тогда уже жалости не будет. Давайте мы будем сами принимать какие-то решения сегодня, которые позволяют нам, может быть, где-то приносят нам какие-то неудобства, временные неудобства. Но давайте будем готовы, пусть Бог хотя бы наше сердце увидит, что мы будем готовы отказаться от чего угодно ради того, чтобы угодить Ему. Пускай хотя бы такое состояние будет. Даже если тебе не придется этого делать, но пускай хотя бы состояние этого будет в сердце. Но для этого нужна вера. А почему нам не хочется зачастую отказываться от наслаждения? Потому что мы не можем верить. Почему зачастую нам не хочется отказываться от временного? Потому что мы не можем верить, мы не хотим верить в лучшее, которое будет постоянное. Мы видим видимое, временное, суеминутное. Потому что вера предусматривает надеяться на то, чего ты не видишь. Вера предусматривает о том, чтобы ты поверил, что то, что придет, лучше, чем то, что ты сейчас имеешь. То, что будет, лучше, чем то, что сейчас есть. И надеяться и полагаться на то, что будет, нежели на то, что есть. Поэтому Бог сейчас требует это от всех нас. Божье требование ко всем нам сейчас начинать жить не сегодняшним днем. Бог не хочет, чтобы мы жили сегодняшним днем Божьим. Он хочет, чтобы мы начали делать такие действия, начали принимать такие решения, начали делать такие шаги, которые будут сосредоточиться и уповаться не на сегодняшний, не иметь как свои опоры сегодняшний день, а будет сосредоточиться и опоры, и иметь надежду на будущее какие-то действия. Бог требует от нас, чтобы все наши действия сейчас, сегодняшние, были ориентированы и сосредоточены на ожидаемое завтра. Моисей, отказываясь от всех его удобств, от всех его положений, не смотрел на последствия сегодняшнего дня. Да, последствия сегодняшнего дня для него ужасное, больно, но ужасно тяжело. Но он сосредоточился на лучшие последствия, которые он еще не знает, как будет и что. Но он надеялся на Бога. Он схватался за Бога. Он надеялся на Бога. Он не отпустил Бога. И то, на что он надеялся, на что он полагался, то и получил. Бог услышал и сделал чудо для него. Но как тогда жить временно? Когда ты делаешь какие-то непопулярные решения, когда ты делаешь выбор отказаться от наслаждения временного, когда ты делаешь решение, но отказаться от временного, чтобы ждать постоянного, когда ты делаешь решение, делать шаг веры на будущее, и не жить сегодняшним днем, вы должны тоже еще понять одно. Значит, сегодня нужно будет страдать. Сегодня нужно будет где-то лишиться чего-то, где-то быть неудобства. Как тогда жить, когда ты знаешь, что надо сознательно идти на какие-то жертвы, боли, страдания временно? Надо жить надеждою, что будет после страдания. Вот как он говорит здесь, 25 стих. И лучше Моисей захотел лучше страдать с народом Божьим. Видите, на сегодняшний день то, что у него было страдание. Но он выбрал страдать с народом Божьим, нежели иметь временное греховное наслаждение. И поношение Христова, то есть он знает, что сегодня поношение, сегодня страдание, он пошел Божьим для себя богатством, нежели египетские сокровища. Ибо он взирал на воздаяние, верою оставил он Египет, не убоявшись гнева царского, ибо он как бы видя невидимого, и потому был тверд. Две вещи. В конце 26 стиха и в конце 27 стиха написано, он взирал на воздаяние. Какое воздаяние? Что такое воздаяние? Это то, что будет обещанное. Он взирал. Но нету этого воздаяния. Но что такое воздаяние, которое он получил? Что его имя войдет в историю.
что он станет избавителем для Израиля, что он станет первым, самым великим пророком в истории. Он ничего даже не знал. Это мы уже знаем, что это то, что он получит. Но в то время одни страдания, в то время одни неприятности, в то время одни боли. Но он надеждою, верою, увидел верою, зрел на будущее через 40 лет. Через 20 лет такое воздаяние будет. И увидел, что если он сделает правильные шаги, Бог воздает. Не Бог обязательно какой-то воздаст. Будет воздаяние. Потому что он, воздающий, ищущий его, искренне ищущий, или как это написано? Бог есть воздаятель, ищущим его, искренне ищущим его. Вот он понимает, что это природа Бога. Бог не может предать себе. Если я сделал правильные шаги сегодня, даже если это боли, если это посрамление, если это страдание, но Бог-то видит, что я честно поступил. Это как я сегодня, я начинаю думать о своей, legacy, как это, наследство, или как? Legacy. Наследие, да, я начинаю думать о своем наследии, о своем истории. Что история скажет обо мне? Как это сказать? Наследие или? Наследие, да? Мои шаги сегодня. Я же иду, я делаю выборы сегодня тяжелые для меня, для моей плоти. Я делаю выборы, мои решения сегодняшние, и мои решения, выборы мои сегодняшние, они очень тяжелые, я вам скажу. У меня есть возможность, лучше для сегодняшнего дня, да, выборы сделать. Более спокойного для сегодняшнего дня. Я мог лучше условия быть сейчас. Но что история скажет? Какое будет наследие? И вы знаете, порой, я вам скажу, это единственное, что меня поддерживает. Что лучше я буду зрять. Я еще не знаю, как оно будет. Но где-то я чувствую, что когда будет написана история Украины, будет воздаяние. И я думаю, какие воздаяния я вижу. Ваши дети, они же уже не будут никогда. Коммунистами, они уже не пройдут через то, чего вам пришлось. Вы, некоторые из вас, многие из вас, которые уже пришли к Богу сейчас, благодаря вам, ваше родословие уже будет спасено. Все, ваш род. Именно ваш род, дети, внуки, правнуки, они уже будут на Царство Небесное. То есть все. Если раньше ваш род, 100 лет, может быть, никто не попадал в Царство Небесное. Но сейчас все, уже от вас пошло жизнь. Уже все, мы будем жить вечно. И я думаю, вот это воздаяние, стоит ли мне стоять? Стоит ли, чтобы потом, люди потом, дети, внуки сказали, а наша семья пришла к Богу в каком-то году. Какая-то была церковь. Какой-то негр приехал. И тогда бабушка или прапрабабушка пришла в эту церковь. Их тогда гнали, на них говорили разное. Но вот они выстояли. Они верили Богу, они боролись со всеми, с коммунистами, с КГБ, властью и так далее. Их репрессировали, но они выстояли. И благодаря этому сейчас наша вся линия стала верующей. Даже если ваши дети еще не верующие, вы увидите, так оно однозначно. Потому что спасется ты весь дом твой. Вот непростые решения сегодняшние наши, непростые шаги сегодня, но он зрел на воздаяние. Бог есть воздаятель по-любому. Бог есть воздающий,
искренно ищущие Его. Бог есть воздаятель по-любому. Бог воздаст. И Моисей это понял, что Бог воздаятель. И он говорит, хорошо, я тогда пройду через это посрамление, пройду через это страдание, потому что зря на какое-то невидимое воздаяние. Может быть, вы себя еще не представляете себе, что же будет за воздаяние, будет, не будет. Но если вы знаете Бога, что Он воздаятель, это Его натура, Он по-другому не может. Это и принцип. Если Он воздаятель, значит все. Все мои жертвы сегодня не напрасные. Все мои страдания сегодня не напрасные. Все мои трудные решения сегодня не напрасные. Если Он воздаятель, если это по закону, это Он такой, Он не может иначе. Если Он все равно должен воздать, значит Он воздаст. Я буду держаться за это воздаяние. Вот, и дальше, в этом 27 написано, Он, видя, как бы видя невидимого воздаяния, и был тверд. Он был твердым, благодаря тому, что он увидел это невидимого воздаяния. Братья и сестры, призыв Бога к нам сегодня делать трудные шаги, идти на трудные, жестокие жертвы, идти на какие-то страдания, может быть, даже нынешние, но при этом начинать видеть, что будет после кризиса. Начинать видеть невидимого, видя воздаяние, видя воздаятеля, видя воздаяние, какое будет. Он видя издалеко, он видя невидимого далеко. И настолько верил в этом невидимом, что он стал твердым. Он настолько стоит на основании воздаяния, хоть оно невидимого, что он шел сегодня на любые жертвы, зная, что это невидимое воздаяние станет реальностью однажды. Давайте будем верить и будем знать, что комфорт и наслаждение не есть знак Божьего благословения или Божьего согласия. Наоборот, когда тяжело, когда вы идете на жертвы, на страдания, на какие-то тяжелые шаги, наоборот, вы получаете Божье одобрение быстрее, чем когда все хорошо. Но когда все тяжело, надо видеть, на что ты надеешься. А я вам скажу, что будет. На что я надеюсь, помимо того, что я уже сказал. Надеюсь на то, что однажды с этой церкви Ганимова, с этого гонения, две вещи я прошу Бога, что в результате этого гонения закончится тем, что мы построим церковь нашу. Первое. Второе. Дети Ганимова, дети обетования, или как там, всегда гонят дети обетования. То есть, Исав всегда гонит Иакова. То есть, дети плоти всегда гонят детей обетования. И когда такие вещи происходят, я знаю, что потому что обетование все равно нельзя отменить. И дети обетования, кого гнали, всегда возводится на трон, рано или поздно. И второе, моя вера Богу, что через это гонение, дитя этого дома, кто-нибудь с этой церкви все равно станет правителем Израиля. Оно этим закончится. Потому что гонимый, последний всегда становится первым. Рано или поздно. Поэтому наши тяжелые решения сегодня, каждый день мы молимся на ночное. Вы в курсе, да? Каждый день здесь в манеже есть ночная молитва. Если у вас какой день будет свободен, приходите. И мы будем молиться. И молитесь за мира, молитесь за церковь, молитесь за страну. Мы будем делать тяжелые решения, трудные решения. Но эти трудные решения наши, мы видим невидимого. И я хочу, чтобы вы нарисовали. Помните, нас помазали, я сказал, возьмите себе блокнот. Пишите то невидимое, которое Господь рисует вам. И начните видеть это невидимое
После кризиса, какая ваша будет жизнь? Чем эта кризис закончится для вас? Увидите это ясно. Пишите это в ваши конспекты. И по этим начните видеть настолько ясно эти Божьи обетования для вас, что вы начнете жить ради них и для них. Вы станете твердым в них. Это то, что он видел. Он видел далеко. Он видел обетование. Он видел воздаяние. И настолько ясно, что он стоял на эти обетования, на это воздаяние. И он стал твердым. Он настолько уже убежден в них, что он уже все стоял твердо. Это отелось бы, чтобы мы все видели что-то. Поэтому я начал заниматься телевидением. Потому что я вижу ясно теперь, что будет. Что телевидение пойдет, люди начнут реагировать. Я начинаю видеть некоторые вещи, движения Божьи в этом городе. Я начинаю видеть много чего Божьего. Я рисую это себе, вижу, пока это не станет твердым, и я стану твердым. Благодаря тому, что я вижу, что будет после трудные и нелегкие шаги. Братья и сестры, постройте, увидите, что будет за кризисом. Увидите, что будет после этих неприятностей. И благодаря тому, что вы увидите новое, можете делать трудные решения. Принимайте трудные какие-то шаги, которые потом позволят вам получить обещанного и увиденного. Все. Давайте преклоним голову. Жертвы. Давайте попросим у Бога, чтобы Он дал нам силу идти даже на трудные решения, на жертвы. Жертвовать где-то. Где-то даже страдать, лишение какое-то претерпеть. Легкая жизнь, она не приводит ни к чему хорошему. Но тяжелая, трудная жизнь, она приводит к самым прекрасным результатам. Просите у Господа, чтобы Он укрепил вас. Чтобы Он дал благодать, силу, видеть обещанного. Видеть воздаяние и быть твердым. Строить перспективу. Видеть будущего. Сделать трудные решения. Предпринимать какие-то трудные, может быть, нелегкие решения. Господь, мы просим Тебя, помоги нам быть творцами истории на самом деле. Людьми с большой буквы. Люди, которые принимают трудные решения, не смущаются, не боятся. Пусть дух страха отходит от нас. Мы запрещаем дух страха в этом зале, в этой церкви во имя Иисуса. Ты дух страха, ты дух смущения. Мы повелеваем Тебя, отойди вон именем Иисуса. Мы просим Тебя, Господь, чтобы Твоя рука была над нами. Чтобы дерзновение, дух веры, как у Авраама, как у Моисея, чтобы этот дух веры пришел к нам, Господь. Чтобы мы стали достойны Тебе, как верующие, чтобы мы сотворили новую Украину. Во имя Иисуса Христа. Аминь.